Всем привет, мои дорогие! Добро пожаловать на мой YouTube-канал. Меня зовут Мирослава, я очень рада, что вы заглянули ко мне. Сейчас вот сижу в своей спальне, записываю видео. Мне кажется, так солнышко классно падает и все так красиво подсвечивает. В общем, сегодня у нас с вами будет долгожданное видео. Я вам покажу спальню, визуализацию зала и, конечно же, перегородки, потому что с ними квартира сразу же заиграла другими красками. И у нас перегородки, кто помнит, кто не помнит, идут и в ванной комнате, и в основной в зале. Поэтому вы все увидите своими глазами. Это нереальная красота. Еще я также хотела сказать, что я достаточно много по времени искала компании, фирмы, которые бы мне могли за вменяемую стоимость установить эти перегородки, и я нашла таких ребят. Я вам специально, я не поленюсь, покажу сметы, потому что многие мне насчитывали и на 1 миллион, и на 1,5. Это было вообще просто что-то с чем-то. В этом ролике я вам покажу ребят, на которых я остановилась. Мне понравилась их ценовая политика, мне понравилось то, что они достаточно быстро все сделали, организовали, и классные монтажники, потому что я поняла, что действительно в ремонте один из основных моментов — это монтажные работы. Вы можете заказать классную кухню, но если к вам приедут криворукие монтажники, они вам все испортят. И это касается всего: шкафов, перегородок, камня, тем более, потому что это вообще какие-то баснословные деньги. Ну, в общем, обо всем я поговорю чуть-чуть позднее. И перед тем, как мы с вами отправимся на квартиру, я бы хотела поговорить на очень для меня щепетильную тему, а именно тема ПМС. Да, очень такая болезненная для меня тема, повторюсь еще раз. И сколько себя помню, всегда достаточно активно ощущала этот период. Вы наверняка помните историю, которая произошла со мной несколько лет назад. Я об этом делилась даже в своем инстаграме, а именно ситуация, когда меня на носилках выносили прям прямиком в машину скорой помощи. И это был как раз первый день красного календаря, да. Конечно, после этого я себе взяла за правило всегда оставаться дома, потому что мало ли. Но с появлением в моей жизни прегнатона все стало в разы легче. Во-первых, по поводу менструального синдрома. Я его стала ощущать, но не так, как до этого. То есть можно сказать, что он у меня прям сминимизировался. Боли вообще почти исчезли, ну и нормализовался цикл. Мы, девушки, не любим внезапных гостей. Или когда гости почему-то задерживаются. А давайте еще подождем. Когда гости за нас решают, что делать этим вечером. Мы хотим быть готовы к их приходу и строить свои планы. Без плохого настроения или самочувствия. Ты чего? Курсовой прием прегнатона нормализует менструальный цикл, а экстракт витекса в его составе помогает облегчить проявление ПМС. Прегнатон – негормональное средство для пунктуального цикла. Ребят, прежде чем мы приступим к обзору моей квартиры, в частности перегородок, у меня к вам просьба: поставьте, пожалуйста, лайк. Для меня это очень и очень важно. Прямо сейчас нажмите на паузу и поставьте лайк. Чем больше лайков, тем быстрее я публикую новое видео. Так, не было у меня здесь 2 недели. Сегодня вот этот вот мусор вывезут. Наконец-таки привезли перегородки. Ребята все сделали вовремя. Это я их задержала из-за того, что мебель чуть-чуть подзадержали, поэтому пришлось их задерживать. Но они пошли на уступки, и мне это очень понравилось. В общем, заказала я лофт Крелл. Завтра будут все устанавливать, вам все покажу. Надеюсь, что все пройдет без эксцессов. Так, ну что, я сейчас снимаю на свой телефон, на киноэффекте, поэтому сзади, видите, все блюрит, все мылит. Но ничего, я вам перегородки сниму поближе, и вы их сможете рассмотреть. Что я хотела сказать? Основной такой момент, почему я решила остановиться на металлических перегородках со стеклом.
Во-первых, потому что мне хотелось как можно больше воздуха, мне хотелось как можно больше этого пространства. Плюсом там у нас находится спальня, кровать, и я очень хотела, чтобы утром я просыпалась, и лучи солнца, они попадали вот в ту комнатку, назовем это так. Мне очень этого хотелось, и у меня, конечно же, это получилось благодаря этим перегородкам. Плюсом до этого я где их только не видела, и в ресторанах, и в кафе, и в барах, и в других квартирах. Они сейчас очень популярны, ну и, сами понимаете, есть в разном рале, черный, белый, какой только хотите. Я решила остановиться на таком варианте, на золотом. Дверцы могут быть статичные, а могут быть раздвижные, также они могут быть гармошкой. Ну, в общем, вас менеджер может более грамотно проконсультировать, какие могут быть варианты, да, исполнения, но я решила остановиться на статичном исполнении дверей. То есть, как вы видите, проем достаточно большой, и совершенно спокойно кровать туда может вместиться. Видите, у меня наверху рифленое стекло. И я специально хотела именно рифленое стекло. Изначально у нас даже на визуализации, на первой визуализации было все в рифленом стекле. И я могу сказать, что мне это не понравилось. Опять же, по той самой причине, что я хотела просыпаться и видеть всю ту красоту в окошке. А из-за того, что есть рифленое стекло, этого, к сожалению, не получится сделать. Ой, неправильно закрыла. Следующий немаловажный для меня пунктик — это то, что перегородки универсальны, и они могут быть совершенно любых размеров. То есть ограничений по высоте и длине нет. Плюсом у вас не будет никаких порожков. Это тоже очень-очень важно. Сейчас я вам покажу, например, перегородку, которая находится в ванной. Тари-да-дам! Единственное, конечно, так как идет ремонт, видите, у нас тут еще мусор есть, поэтому не прям такая красота. Красота уже будет, когда всех этих проводов не будет, тазиков, мусора, коробок и прочего. Но как бы ладно, раз уж я начала снимать, давайте покажу вам. Вот по поводу размера. Пожалуйста, как вы видите, в 2 раза меньше, а то и в 3 перегородка. И ручка у нас повторяется такая же, так, фокус, как и в спальне. С этой стороны у нас, видите, все то же самое. Так, фокус. С внутренней стороны смотрится вот так вот. Очень красиво. Кстати, здесь максимально правильно передается цвет, потому что сейчас все-таки у нас уже не так светло. И вот этой вот красоты, потому что золотой, сами понимаете, он бывает разный. Он бывает в желтизну уходит, этот больше как такой, знаете, смесь с бронзой. Но мне очень понравилось то, как со мной этот вопрос отработали менеджеры, плюсом у них достаточно большой выбор. То есть ассортимент очень большой, и можно уж точно выбрать, на каком цвете хотите остановиться. Так, следующий немаловажный для меня момент — это безопасность. Лично я очень переживала за этот пунктик, и мне ребята все смогли грамотно объяснить и сказали то, что не переживайте, Мирослава, все хорошо, у нас надежный металлический каркас, закаленное либо же армированное стекло, поэтому ничего с вами не произойдет. Это максимально безопасно и еще экологично. Все материалы здесь экологичные. Вы помните, у меня краска экологичная, я прям тоже за это очень сильно переживала, для меня это такой важный пунктик. Потом натуральные материалы, камень, гранит, мрамор, ну и, конечно, там сейчас вот дерево пойдет. Мне хотелось, чтобы и все остальное в моей квартире было максимально безопасным. Поэтому я это и все и создала. Важно то, что вот это вот стекло, оно при санитарной обработке не тускнеет, не мутнеет, и за это тоже можно не переживать. Вот, кстати, о порожке, о котором я говорила. Видите, здесь ничего такого нет. И это очень и очень важно. Обратите внимание, я сейчас прям специально сниму, так вот максимально приближу. Ну, в общем, видите, да, насколько идеально были сделаны замеры. То есть
придраться вообще не к чему. И то же самое у нас наверху. Сейчас я отойду подальше. Так. Тоже видите, да? То есть настолько все идеально, что я когда взглянула, подумала, вау, а так можно было? Оказывается, можно. Не помню, показывала ли я вам потолки. Моментик. Видите, да? Вот это вот все. Здесь у нас будут шторы. И, соответственно, если кто-то там переживает, то не переживайте. Мы все предусмотрели. Карнизы. Карнизы 2. И опять же, это не все. Карнизы 3. Видите, да? Карниз вдоль перегородки. То есть, не хотите, чтобы на вас смотрели? Пожалуйста. Можно использовать шторку. И, кстати, здесь у нас тоже по периметру идет карниз, но он уже несет такую защитную функцию, чтобы вода на вас не попадала. Ну, как вам, ребят, напишите. Мне очень нравится. Слушайте, я вот вообще смотрю на эту красоту и не могу налюбоваться. Ну, у меня так на самом деле везде. Вот куда бы я ни посмотрела, я кайфую. И меня даже не смущает вот этот вот бардак, потому что я прекрасно понимаю, что это рабочие процессы, это норма, и без этого никуда. По поводу света. Я покупала все в Майтоне, заказывала. Ну, можно найти, наверное, что-то бюджетнее, можно найти подороже, но мне эти потолки вместе со светом вышли в районе 300 тысяч рублей. Ну, как бы да, не бюджетненько. Вы видите, да, у меня теневой потолок. Это один из самых дорогих. Хотя, ну как, не один из самых, он самый дорогой считается. Еще раз повторюсь, не обращаем внимания, стены еще не покрашены. Там у нас трещина пошла. Ой, господи. Ну, в общем, да. Давайте здесь тоже включу, покажу. Видите, да, у нас тоже здесь на кухне идет карниз. Ну, в общем, перегородки я вам показала. Минусов я не вижу. Настолько круто смотрится. Я ни разу не пожалела о том, что остановилась именно на таком вот варианте. И вы помните, у меня же есть, точнее не есть, а была в Ростове квартира, которую я продала и после этого купила в Москве квартиру. Там у меня было 80, я уже точно не помню, 85 или 86 квадратных метров. Или 82, ну, в общем, ладно, не суть. И у меня в ванной комнате тоже шли вот такие вот перегородки. И мне многие писали, ой, ну как так можно? А здесь я решила такую программу максимум выполнить. И, видите, еще установила и в зоне спальни перегородку. Ну, в зоне зала, в зоне спальни. Очень круто. Опять же, мне кажется, когда здесь и здесь шторки появятся, и картины, и диван, и кресло, и кровать. Кстати, тумбочка пришла. Вот смотрите, у меня сколько стоит всего с ларидута. Ларидутик ждет меня, не дождется. Я вам обязательно все покажу. Боже, какой страшный стул, когда его выбросят. Но мы его не выкидываем, потому что иногда рабочим он нужен. А здесь у меня вот такого вот синего цвета будет тумбочка прикроватная. И опять же, это все будет очень красиво сочетаться со шкафчиком вот этим вот. И тумбочка будет на золотых ножках, то есть она будет круто смотреться с этими перегородками. Мне вообще придраться не к чему. Я смотрю и получаю удовольствие. Вот каждый сантиметр, он идеальный. Я хотела проснуться. Вот здесь у меня будет кровать. И я хотела, чтобы у меня был вот этот вот свет, о котором я вам говорила в начале ролика. Для меня это важно, очень важно. Понятное дело, если я захочу уединиться, я буду использовать шторы. Если я не захочу, что скорее всего, то я их не буду использовать, потому что в целом я в них надобности особой не вижу. Но для создания там дополнительного уюта, придания такой некой атмосферы, то почему бы и нет.
ребяточки, я уже проголодалась, хочу пойти в кафешку, быстренько перекусить и поеду домой. Смонтирую это видео и опубликую его на канал. Надеюсь, что вам все понравилось. Напишите свою обратную связь, напишите отзывы. Мне очень хотелось вот этого, знаете, эффекта вау. Чтобы я зашла, и вот этот вот камень, и вот эти перегородки, и все такое красивое, все такое помпезное, дорогое. Ну и плюсом, если бы квартира была квадратов так 100, понятное дело, я бы все это на сегодняшний день реализовать бы не смогла, по той самой причине, что это все дорого. Вообще сделать такой ремонт — это не дешево. Ремонт я делаю сама. И я очень горжусь этим. Мне, конечно, часто пишут: да чего ты добилась, купила конуру, вообще тебе там 32 года, ничего себе не представляешь. Ребят, я не претендую на звание самой крутой, успешной барышни этого мира. Я иду своей дорогой, я иду так, как я могу. Мне нравится мой путь, мне нравится, что я делаю, мне нравится, что я вижу, кто меня окружает, что я изучаю и так далее. Самое главное, чтобы люди находились в гармонии с самими собой. Если вам некомфортно, значит, вы идете, наверное, не по той тропинке. Мне лично комфортно, поэтому, понятное дело, хотелось бы лучше, хотелось бы больше, хотелось бы круче, но все с чего-то начинают. Я начала свой путь именно с такой небольшой квартирки, и мне она безумно нравится. Я ее сделала такой, как я хотела. Понимаете, вот от начала и до конца. Здесь нет ничего такого, чего бы я не хотела. То есть из разряда, знаете, ну вот грубо говоря, хочет человек камень, ну вот предположим, да, а стелит керамогранит. Да, неплохой вариант, но хотел-то он камень. А вот у меня получилось реализовать именно все то, что я хотела. Перед вами визуализация, о которой я говорила в начале ролика. Итак, этот вид у нас открывается сразу же, когда мы заходим в квартиру. То есть открыли дверь, и это то, что мы видим. Слева стол, стулья, это у нас кухонная зона. Единственное, то, что стол и стулья будут отличаться, я это уже все заказала. А справа диван и столик, все именно так, как на визуализации. Ну и основная комната — это у нас зал, и здесь вы видите зону отдыха. Если можете посоветовать, где можно купить картину с подобной абстракцией, то я была бы вам очень благодарна за совет. Долгожданная спальня, как говорила выше, мне хотелось воздуха, как можно больше пространства, так как квартира, сами понимаете, небольшая. Что такое 40 квадратных метров? Это очень, очень немного. При этом делить зону спальни глухой стеной я категорически не хотела, этот вариант я даже не рассматривала. Перед вами шкаф-купе, внешняя часть полностью покрашена в цвет стен, мы всю мебель изготавливали на заказ. А вот внутренняя часть такого глубокого, насыщенного, красивого синего цвета. Слева, кстати, все полки имеют подсветку, и это сделано специально, такого, знаете, своего рода как дополнительный шкафчик с элементом декора, только это все находится в основном шкафу. Тумбочку я выбрала в ларидуте, и она такого же цвета, как и внутренняя часть шкафа. Она единственное, что отличается от той, которую вы видите на визуализации, это отсутствием цветов, потому что она полностью однотонная, и у нее золотые ножки. Плюсом она не такая высокая, то есть она чуть-чуть ниже. Мне хотелось, чтобы это было максимально минималистично, поэтому все цветочки вот подобные я убрала. Зону спальни показываю вам с разных ракурсов. Моя любимая часть комнаты — это зона камина, и рядом с ней расположилось кресло. Оно в повторяющейся ткани букле, как и диван. Как по мне, вышла очень неплохая комбинация. То, что вы видите телевизор, это как пример. Я хочу там разместить картины, свои свечи, статуэтки. Кто не знает, у меня свое производство по декору. Я вышла на ВБ и Озон, и поэтому очень большая часть предметов декора у меня пойдет именно в эту квартиру. Кстати, сейчас у меня появились еще вазочки с сухоцветами, блюда, сухоцветы. Так что да, ассортимент я пополняю. Полку из мрамора над камином я вам уже показывала, вы ее видели. На картинках она не изображена. Как вам такое решение? Обязательно оставляйте свою обратную связь. Ну а я буду прощаться и увидимся с вами в следующем ролике. Всем спасибо и пока!